24 августа. Киев празднует День независимости. Восток нагло оккупирует российская армия. В последующие дни украинские военные будут окружены в Иловайском котле. Большинство из них попадут в плен, либо будут расстреляны в кровавом гуманитарном коридоре. Лишь немногим удастся выбраться оттуда живыми. Это был переломный момент этой войны. Момент, который доказал, не все, кто участвует в АТО, герои. Кто из командиров скомпрометировал себя во время войны? Какие добровольцы прячут за маской героев мародерства и убийства? Неожиданные факты и свидетельства очевидцев эксклюзивно в секретных материалах. Одним из виновников Иловайского окружения называют пятый батальон Прикарпатия. Мол, Прикарпатцы единственные, кто самовольно покинул зону военных действий. Безусловно, в период войны, если кто-то оставил свою позицию, то пострадает тот, который был рядом. На войне все равно. Каждый играет свою роль. Прикарпатье могло просто отступить в тыл. Но батальон отступил аж до Делятина в Ивано-Франковскую область. В это время их боевые товарищи умирали под российскими снарядами. Без боевой техники, без подкрепления. Покидати свои позиции без узгодження і э, и потом появляться за сотни километров от места дислокации, э, оголивши тили своих побратимів, которые в тот час перебували у реальних і важких військових протистояннях з российским агресором це безперечно, дезертирство і про це треба говорити чесно і відкрито батальон прикарпатии упрекают в том что из-за них передовые части остались без прикрытого тыла СМИ массово употребляют оскорбительное для военных слово дезертиры Батальон Прикарпатия, который в полном составе не просто отступил, а покинул зону антитеррористической операции, направился домой, безусловно, стоит необходимо признать дезертирами. Сами бойцы утверждают, мол, батальон отошел из-за отсутствия амуниции и боевой техники, хотя другие подразделения защищались до конца. В озброении батальона складывались автоматы, в некоторых случаях пулеметы. Ну, что были хлопцы, ручные пулеметы. Такого озброєння, как вы бы говорите, техника, бронетранспортеры, у нас самая важная техника, это были автобусы В момент русского вторжения многие украинские подразделения бежали, оставив на позициях бронетехнику и артиллерию. Батальон при Карпате остался без поддержки. В этом районе были подразделения 5-го батальона территориальной обороны, 9-го батальона территориальной обороны, армейские части 93-й бригады, 51-й бригады, 28-й бригады. Все они проявили себя абсолютно по-разному. Сперва 5-й батальон отступил до Розовки. Комбат Виталий Комар несколько дней ждал распоряжений высшего командования, но не дождался. Оказалось, командующий сектором Д Петр Литвин чуть раньше тоже бежал из зоны АТО. Безумовно, Тут е, повинна мова йти про відповідальність не тільки командира батальйону Прикарпаття, а е, ще не одного офіцера, в тому числі і вищого, вищих командирів, які також фактично покинули свої позиції як керівники, навіть керівники секторів. Віталій Комар самовольно рішив судьбу свого батальйона. По приказу комбата Прикарпаття уїхала із зони АТО. уехала домой. При том, что другие отступившие части остались на Донбассе и позже все-таки вернулись на передовую. В конце августа около 400 прикарпатцев добрались домой. Ну и отходит весь батальон, там за выключением 20 человек. Это не я тесту. Я отходил вместе со своим командованием, я считаю, что это было правильное решение, чтобы спасти жизнь людей. Как оказалось позже, Прикарпатия покинула Восток неполным составом. Спустя пару дней в поселок Делятин вернулись еще 15 бойцов. Это возвращение проходит тихо и незаметно. Прибывшие рассказывают, не послушали приказ командира Комара и остались, чтобы обеспечить тыл боевым товарищам. Поэтому мы остались до конца. Надеялись, что все останутся. Но они уехали. Мы их назвали лыжниками. На момент возвращения батальона было возбуждено криминальное дело. 3 сентября комбат Виталий Комар официально стал подозреваемым по нескольким статьям Криминального кодекса. Сейчас Виталий Комар условно освобожден. За него внесен залог в 60 тысяч гривен. Бойцы Прикарпатья хотят вернуться на восток. Это шанс скинуть с себя лиму предателей. Смотрите в секретных материалах после рекламы. Мародерство, убийство, грабежи. Правда ли, что добровольческие батальоны замешаны в военных преступлениях? Смотрите в секретных материалах прямо сейчас. Мародерство, убийство, грабежи. Какой из известных украинских батальонов подозревается в тяжких военных преступлениях? Боевые действия ⁇ особая территория. Как говорится, кому война, а кому мать родная. Увы, не все добровольцы АТО отличаются патриотизмом и благими намерениями. К секретным материалам обратился человек, которому есть что рассказать о подвигах одного из батальонов. Наш герой ⁇ один из участников АТО. Мы не открываем его лицо, не называем имени. Эксклюзивно для секретных материалов он раскрывает шокирующие факты про бывших сослуживцев, в частности про добровольческий батальон Шахтерск. Основу Шахтерска составляют патриоты из Донецкой и Луганской областей. Официальный командир батальона Андрей Филоненко. Андрей Филоненко баллотируется в Верховную Раду от радикальной партии Олега Ляшко. Пока он занимается выборами, батальоном управляет заместитель Руслан Онищенко. Курирует торецких бойцов друг Олега Ляшко, руководитель торецкой ячейки партии регионов Виталий Кропачев. Сам Ляшко активно участвует в жизни батальона и активно пиарится с его помощью. Бойцы шахтерска знают своего нетрадиционного спонсора. Це, можна сказати, один із лідерів, який формував цей батальйон. Це Олег Валерійович Ляшко. Боєць говорить, що в мирне час Руслан Аніщенко заробляв на задержанні незаконних шах. З приходом терористів його життя різко Він Спочатку був задоволення, але прийшли люди. Певні. І почав влазити його бізнес, відзимати його бізнес. І він став осторонь. На, на сторону Украины. Боец утверждает, что в Шахтерске действует так называемая пятая группа. В ней Руслан Анищенко-Абельмас собрал своих пацанов из Тореза. Около 20 человек. У них особая задача. Под прикрытием добровольцев-патриотов они творят бандитский беспредел. Пятая группа Анищенко-Абельмаса -то снимала в Мариуполе россиянами. Вековая машина храмов. И цеха, Сейчас, теперь, и на Секретные материалы решили самостоятельно составить впечатление о батальоне. Нам удалось попасть в гости к Шахтерску и лично к Руслану онищенко Встречают нас радушно и дружелюбно. Анищенко изливает душу. Когда я женился, mm -hmm. вот я взял фамилию жены. Отец мало внес лепты в мою судьбу. Поэтому я просто хотел поменять фамилию, чтобы не носить фамилию того человека, которому я был безразличен. Анищенко Абельмас считает себя настоящим патриотом. Было две позиции. Или воевать на стороне сепаратистов, или воевать за родину. Замкомбата Шахтерска резко осуждает мародерство и насилие на войне. Но методы, используемые его пятой группой в борьбе с сепаратизмом, довольно необычные. Мы обыскивали дачные участки, частный сектор и тому подобное. Пришлось кое-где стрелять, пришлось кое-где кричать, кое-кого вытягивать. Почему? Потому что люди агрессивно настроены некоторые, не пускают, э, ругаются, вплоть э, до того, что бросаются с палками, с тяпками, с лопатами. Все мы сделали ровно, то есть кто был очень, как говорится, взволнован, тех мы ставили на колени. Держали под прицелом и делали свою работу. То есть обыскивали дом и уходили, как говорится, дальше. Грозный командир философствует о войне. Мол, патриот ты или бандит, на войне тяжело всем. Некомфортно. Постоянно, как говорится, ешь всякую ерунду. Кильки эти, они уже не лезут. Паштеты, сухари. Так же само спишь на соломе, в спальниках, в зеленке на траве, как говорится. Утолять голод батальона «Шахтерск» помогает Олег Лешко. Лешко брал несколько раз спину операции, знал, брал сепаратистов. Поэтому можно сказать, что певный связок я. Бывший боец «Шахтерска» при этом уверяет, большинство батальона даже не догадывается о спонсорах батальона и деяниях замкомбата. Они искренне пришли защищать целостность Украины. Я, например, пишу чисто, может, это уже банально звучит для кого из может, как, но чисто патриотичный, э, по патриотичным почуттям. На этой войне много настоящих героев. Они часто прячут лица, говорят мало и просто делают свое дело. Они никогда не обидят местных и не оставят своих пехота он говорит, ну, раз танки, мы тоже не поедем. Он говорит, ай, да, мы пойдем там наши. Секретные материалы объехали всю передовую. Дебальцево, Счастье, Мариуполь, Попасная, Бески. Я, чтобы я поляжу за все. Несмотря на горький опыт Черного августа и тысячи погибших украинцев на передовой, под артобстрелами до сих пор живут сотни патриотов, которые воюют не ради пиара, а ради своей страны. И не уйдут с позиций даже после того, как закончатся выборы.